Вас, дорогие друзья, если вы, например, придете в лес и увидите голодных волков, которые хотят вас есть, или, например, ужасных скелетов, поджидающих на каждом шагу, то берите с собой такого, как он, человек-огонь. Он может зажечь его где угодно. Даже на собаке. Даже в воздухе. Везде. Где угодно. Он его зажжет. Кстати, очень интересно. Смотрите, с помощью этого человек-огонь может подниматься очень далеко. Ой. Да. Смотрите, какой огроменный стол.